С вами я Настя, и сегодня я снимаю мой новый под названием Как Кэти стала супергероиней. То есть, как Кладин стала супергероиней. Наверное, Кладдин гуляла себе по парку и решила купить себе сладостей. Купила она сладкую вату. И после этого начались ее интересные приключения. Смотрите дальше сами. После того как она доела. К ней пришли Кэти и Венера. Слушай, Кэти, оглянись назад. Что? Бум! А -а -а Помогите, граблят! <с000> Извини, я хотела тебя напугать. Видно, блин, не могу встать. Давай же, Кудин, я устала? Сейчас встаю. О, о а, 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 на помощь. Ого, го. Все классно с тобой, Что же за мной творится? Почему я парю в облаках? Я не понимаю. А ты можешь спуститься. Чего? Давай я. Я не против. Она говорит, ты спуститься можешь. Там руками махни, еще что-то сделай. Главное, спустись. Я постараюсь. Руки вверх. А -а -а. Клаудин, с тобой все в порядке. Вроде бы да. Смотри, если что, говори, не стесняйся. Все-таки же ж боль. Да, я тоже упала, между прочим. Я очень рада. Здесь, между прочим, кладдин. Упала с неба, а не с земли на землю. Да ничего, девчонки. Вроде бы все нормально. Вот только. Вот только что. Голова подбаливает. Ну, понятное дело, с высоты упасть. Все, вставай, не валяйся здесь. Слушай, Венера, сходи купи нам повадки. Сладкой. Да, конечно. Может, все-таки мороженое или... Нет, давайте лучше сладкую вату. Опа-на. Да, точно опана. Я с вами соглашусь. Э, это я сделала? Вроде бы ты. Слушайте, то я летаю, то я вату сладкую бесплатно нам даю. Что со мной такое? Может, сходишь на осмотр к этим химикам или философам? Да, почему бы нет? Да, еще вам людишка мне не хватало сходить. Да нет, типа у нас есть такой. Нет уж, у нас нет таких. Ладно, поживем-то и увидим, что, где и как. А подумай, например, про мороженое. Я не против. О-ля-ля. Слушай, тебе точно что-то с этими генами ага еще чего ну вообще-то да а если я супергероиня как как Бэтгёрл а кто такая Бэтгерл? одна супергероинь ты ее не знаешь в фильме видела да я тоже с тобой смотрела этот мультфильм и она умела летать умела просто думала то и получала но также она имела огромную силу например Сможешь поднять ту гору? Если да, то пожелайте мне удачи. Желаю удачи. Желаю удачи. Венера, что ты так говоришь-то тихо? Я не знаю. Лучше говорить тихо. Ладно. Ладно, я пошла поднимать гору. Попробуем. Давай, Клодин. Давай. Венера, что-то я тебя не слышу. Я говорю, давай. Она говорит, давай. Спасибо, Кати. Ну что же, принимаю за работу. Так, раз, два. Та-дам! Да, Клодин, ты точно bad герл. Я согласна. Хоть я не знаю, кто это такая. Спасибо. Я опущу камень. Опа! Ну что ж, Козин, давай пойдем домой. Там уже посмотрим, что где и когда. Это была первая серия моего стоп-моушена. Проявление сил Клаудин.